два автомобиля провалились под лед в минувшие выходные 23 марта в Центр управления в кризисных ситуациях Приморского края поступило сообщение о том, что автомобиль провалился под лед на акватории бухты Воеводы города Владивосток. Незамедлительно на место выехали спасатели Приморской краевой службы спасения. По прибытию на место было установлено, что автомобиль провалился на отмеле. В результате происшествия никто не пострадал. Подобный случай произошел и 24 марта, но уже в бухте Новик в Владивостоке. Автомобиль провалился под лед на малой глубине. Водитель выбрался самостоятельно. Прибывший на место сотрудники полиции направил водителя на административную комиссию по факту выезда на лед. По итогам комиссии станет известно, какое именно наказание понесет автолюбитель. Буквально 10-15 метров в сторону, то начинается уже глубины до 10 метров. То есть людям повезло? Автомобилисты продолжают выезжать на лед акватории Приморского края, несмотря на все предупреждения спасателей и запреты краевых властей. Так, штраф за выезд на лед автотранспортом может составить до 1500 рублей для граждан и до 80 тысяч рублей для юридических лиц.